Добрый вечер, мои дорогие. Это Михаил Лобковский, взрослым о взрослых. И сегодня мы поговорим про уверенность в себе. Когда ребенок рождается, он вообще, на самом деле он уверенный. Так по-хорошему, он ничего не боится, лезет куда ни попадя, пытается руки засунуть куда не надо. И вот он такой весь живой, такой органичный, ну прямо животное. Вот все лезет, все пытается понюхать, потрогать руками, засунуть в рот, везде проползти и так далее. То есть будем считать, что у него просто какая-то зашкаливающая уверенность в себе. Что происходит дальше? Дальше его родители по-разному, ну, например, они его прямо в попку целуют, с рук он у них не слезает, спит с ними в одной кровати, и даже пожаловаться не на что. Но они сами имеют низкую самооценку, в себе люди неуверенные, тревожные, по 10 раз все проверяют, кран, замок двери, и это ему передается. Даже когда его мама берет на руки, она настолько боится его уронить, и что он головку не держит, и как она ее будет купать, она кричит: папа, иди, я так одна боюсь, и так далее. Вот его уверенность в себе постепенно начинает сдавать позиции. Это я сейчас взял еще такой гуманный вариант. А есть негуманный вариант, когда родители просто его чморят. То есть они не в смысле сами такие в себе неуверенные, а они, наоборот, какие-то агрессивные, они его подавляют или контролируют постоянно, или опекают. Короче, они не дают ему возможность эту уверенность проявить. Они ему говорят: не лезь сюда, убери руки, ты сейчас все испортишь. Ты этого не умеешь, у тебя не получится, даже не начинай. И опять это я сейчас так на радио берем такой вариант лайт, я бы сказал. Бывает все гораздо хуже. Так вот, это поведение родителей, ну вообще окружающей среды, не только родителей, оно влияет на нашу самооценку, на нашу уверенность. Давайте поймем вообще, это абсолютно русское слово «уверенность», в котором есть абсолютно понятный корень «вера». То есть человек в себе уверенный, человек, который сам себе верит, он сам себе доверяет, он понимает, что у него все получится, он знает, что у него все будет хорошо, за что бы он ни взялся, вот все нормально, все получается. А когда он неуверенный в себе, то он в себя не верит, он всех переспрашивает, правильно или неправильно, а хорошо, нехорошо, а вот так лучше. Это другое поведение, это другая психология, другие психические реакции. Как я уже сказал, до 5-8 лет все закладывается в детстве, и, к сожалению, без очень часто специальной помощи психологов на всю жизнь распространяется. То есть, говоря по-русски, если человек, а это видно сначала, когда он совсем грудной, потом, знаете, кстати, вам приведу очень интересный пример. Когда ребенку, я не знаю, полгода, да, то есть груднее уже некуда, только обратно в утробу, и он начинает орать ночью, когда его кладут в кровать. Причины разные, мы не будем брать те причины, которые связаны с болезнями, с болями, там, живот и так далее. Вот просто не хочется ему одному лежать. И он требует, чтобы взяли на руки. Он требует, чтобы ее положили в кровать родителей. И в конце концов сиську требует. Он кричит. Ну, детям свойственно кричать. Родители, типа у них характер есть, да? Вот уже тогда понятно, кто из них сильнее. Например, мама с папой или ребенок. Понятно очень простым способом. Понятно, что взрослый, конечно, сильнее ребенка. Но по характеру, если он их перекрикивает, то есть они ломаются и бегут к нему, плюясь по дороге, хватают его на руки, кладут себе в кровати, начинают кормить и так далее, то он по характеру сильнее. Но так как родители должны быть вообще счастливы, что у их ребенка сильный характер, он все уверенный такой парень растет или девчонка, вместо этого они его ломают. Несмотря на то, что у них характер у детей бывает сильнее, чем у родителей, вот я думаю, например, что у моей дочери характер сильнее, чем у меня. Самое главное в таком случае не пытаться поломать характер ребенка за счет того, что вы взрослые сильнее, а наоборот культивировать эту силу характера, потому что это одно из самых прекрасных качеств для самого человека. Люди в себе не уверены, они вообще не очень счастливые, скажем так. Они не уверены в своей внешности, они не уверены в своих интеллектуальных способностях, умственных, они не уверены в себе профессионально. Они себе не очень нравятся, и другим тоже не очень нравятся. У них такое, знаете, скептическое отношение к миру, к себе и к окружающим. Вот такая, короче, проблема. Алло. Добрый вечер. Здравствуйте. Меня зовут Карина.
И я второй раз в жизни звоню за вашу передачу. Дай бог не последний, Карина. В чем ваш вопрос? Да. У меня такая ситуация, что если я руководствуюсь чистой логикой и умозаключениями, то я живу спокойно, но немножечко скучно, как мне кажется. Как только я начинаю жить под взором эмоций, у меня начинается какой-то хаос в жизни. И мой вопрос связан... Еще раз, вот я пропустил первую часть. Я живу спокойно или неспокойно? И скучно? Спокойно. Когда логикой руководствуюсь, то у меня все раскладывается по полочкам, все замечательно. И я живу спокойно, но немножечко скучно, как мне кажется, и мне хочется добавить вот этой эмоциональности, которая у меня есть, и все говорят, я достаточно эмоциональный человек. Но как я только отдаюсь под свои эмоции, у меня начинается в жизни такой хаос. И я бы хотела вот внутренне прийти в гармонию, как соединить мои спокойно логические рассуждения и при этом жить полной эмоциональной жизнью. Вы знаете, все не так просто, как вы рассказываете. Значит, я вам кое-что сейчас объясню. Вы рационализируете свою жизнь, вы ее пытаетесь контролировать. То есть, когда вы говорите, когда я спокойно раскладываю по полкам, вам это необходимо, чтобы обуздать плохо контролируемые эмоции. Я понятно рассказываю? Да. Это не в смысле, что я такая вся рациональная. Более того, вы испытываете тоску, потому что не можете себя реализовать эмоционально, потому что вы все время пытаетесь как бы немножко задавить свою необузданную эмоциональность, видимо, тем, что вы рационализируете. Я вам вот что хочу сказать. Это проблема, потому что все рациональное достаточно оставить для работы. Вот там, где надо решения принимать, считать, понимать, не понимать, вести переговоры и так далее. А в обыденной жизни надо жить полной грудью, полной жизнью, понимаете, эмоциями. А когда человек боится вот этих эмоциональных проявлений, он начинает себя рационализировать. У меня однажды была лекция, я очень редко делаю лекции про деньги. Про бизнес, про успех, не очень люблю эту тему, но как-то вот меня припахали на такую тему и пришли, что очень редко бывает, одни мужики, были. В зале обычно бывает, в лучшем случае, 70% женщин, 30% мужчин, а здесь было прямо наоборот. И они все такие, знаете, все рациональные. Банки всякие, инвесткомпании такие, где даже всех не финансисты, экономисты, и они все вот говорили как раз о том, что рационально это правильно жить, потому что ты смысл видишь, ты цель ставишь, ты себя реализуешь и так дальше. А по ним реально видно, что они такие зажатые, что у них это не от хорошей жизни все происходит. Не от того, что они такие рациональные и умные, а потому что они боятся своих эмоций. Поэтому эта проблема не только у вас. И я им прямо сказал, говорю, вам могу также сказать. Вам надо разобраться с эмоциональной сферой, и тогда вас отпустят. А это не переход из одного состояния в другое. Типа, вот я рациональная, у меня все правильно, но скучно, а я эмоциональный, мне не скучно, но и неправильно. Надо, чтобы эмоционально тоже все было гармонично, понимаете? Да, и первый шаг, так скажем, для того, чтобы... Пойти к психологу. И сказать, что я не выдерживаю своих эмоций. Как только я пытаюсь жить, как я вот естественно себя чувствую, да, у меня сразу все идет наперекосяк. Я снова возвращаюсь к рационализации, чтобы как-то упорядочить свою жизнь. Да, спасибо. Программам я уже записалась к психологу. Вам спасибо большое. Да, прекрасно. Добрый вечер, Михаил. Муж изменил, самооценка на нуле. Занимаюсь всем, чем есть на свете, благотворительность уходом за собой, спорт ничего не помогает, продолжаем жить вместе. Но периодически выношу мозг мужа на эту тему, сама хожу не в себе, голову не отпускает. Помогите. Советом конкретным. Спасибо большое, Евгения. Евгения, может быть, вам пока что хотя бы... Как вот американцы считают семейной терапией, американская предлагает, когда такая неразрешимая вроде бы проблема, разойтись на 3 месяца, пожить 3 месяца отдельно. Вот для чего? Чтобы осознать, как вы себя чувствуете. Может, вам одной будет лучше, может, захотите к мужу вернуться. Но там есть 3 условия, Евгения. Вы не можете выяснять отношения, вы не можете обсуждать друг друга, и вы не можете заниматься сексом друг с другом в течение этих 3 месяцев. Для, так сказать, чистоты ситуации, эксперименты. А почему вы так истерите, я вам тоже объясню. Потому что вас это, задело, унизило, самооценку на нуле, потому что вы вообще по мужу меряете свою самооценку. Как большинство женщин почему-то меряют самооценку по мужчинам. А так как вы, унижены,
оскорблены, а живете, продолжаете с мужем. То есть такая ситуация патовая. От этого, собственно, у вас и крыша едет. Поэтому попробуйте так поступить. Может быть, поможет. Добрый вечер. Говорите. Ну ладно. Добрый вечер. Часто бывает, когда покупаю вещь, потом понимаю, что она мне не нравится, и кажется, что других вещей лучше. Почему так? И это идет с детства. Мне сейчас 30. Помню, как я лет 14 иду с родителями на рынок, например, за кроссовками. Покупаю, и вроде нравится. Через какое-то время новые кроссовки покупает моя сестра. Я сравниваю их со своими и думаю, какие у нее классные кроссовки. И где только я свои колхозные нашла, спрашивает Марина из Москвы. Вы, кстати, обе нашли колхозные, потому что вы кроссовки покупаете на рынке, если мы об этом. А если по существу отвечать на ваш вопрос, то, конечно, это родители, как правило, привносят вот этот элемент сравнения. Например, у меня есть старший брат, родной, он меня на 5 лет старше. И это было очень давно было. Я учился в классе, может быть, 4 или 3, а брат, соответственно, в 8. И отец принес 2 значка таких нереальной красоты. Они все переливались. На обоих был маленький Ленин. Такие квадратные значки. И мы даже с братом дрались, потому что они были разного цвета. И я был 100% уверен, что его цвет красивее. И потом я тоже помню, когда нам дарили одинаковые подарки, но разного цвета, я всегда считал, что то, что ему дарят, это всегда даже хотя бы по цвету лучше, чем у меня. Это ревность, так выглядит. Это выглядит неуверенность в себе, ощущение, что тебя обделяют, что жизнь несправедлива, и ты получаешь худшее в этой жизни. Как я любил говорить в юности, твое место под солнцем находится в тени. И вот это все, собственно, создает проблему. Это большая проблема, ее надо решать, потому что это зависть. Это зависть, это неуверенность в себе, и это полное обесценивание того, что у вас есть. Видите, что вы пишете? Вот я понимаю, куплю вещь, а потом она мне уже не нравится. Очень может быть, что она перестает нравиться, когда вы видите похожие у других людей или считаете, что могли купить себе лучше и дороже. То есть вот это недовольство собой, оно в частности выражается в недовольстве даже тем, что вас окружает, включая вещи. Добрый вечер. Здравствуйте, меня зовут Настя. У меня вот такая ситуация. Я встречаюсь с мужчиной, он старше меня на 15 лет. Я понимаю, что люблю его, у меня все хорошо с ним, но периодически слышу от него вопрос такой, что вот зачем я тебе нужен? И обосновывает это тем, что вот я вся такая хорошая, молодец, у меня все так получается, все складно, а он такой вот неказистый, все у него не то, все у него не так, и это он не может, и то. И, естественно, вопрос, зачем он мне нужен, как я понимаю, что люблю, я не могу ответить. И вот у меня такой вопрос. Это неуверенность его в себе, и что мне делать в такой ситуации? Вы знаете, это неуверенность его в себе 100%, а вот вам делать нечего, кроме как напугать своего парня следующим, что он может допрыгаться. И когда он будет это повторять по миллион раз в день, вы когда-нибудь спросите себя реально, зачем он мне нужен. Не потому, что он вам не нужен, потому что вас заставляет думать, что он вам не нужен, понимаете? Угу. А вот он был вчера у вас на лекции, кстати, надеюсь, что сейчас меня слышит. А что вот ему можно посоветовать вот от этой неуверенности, потому что я не могу каждый раз говорить ему, что он мне нужен, что у нас все хорошо, и вот все идеально, и я его люблю. А вы ему скажете, слушай, я реально не знаю, зачем ты мне нужен. Может, его как-то отпустят после этого? Хорошо, спасибо большое. Попробуем. Смотрите, так. Нет, ему надо принять себя таким, какой он есть. И, к сожалению, это низкая самооценка, да. Да, такая есть история. У меня такая же была смешная история, когда я был уже в серьезном возрасте, и мы с другом сидели, значит, в каком-то ресторане, ну, где-то мне за 40 лет уже было. А через там 10 метров сидели 2 подруги, притом я так не очень хорошо видел, потом оказалось, что младшая из них 18 лет. И я как-то... И больше, по-моему, вообще никого не было. И через какое-то время я говорю, девчонки, я на друга уже, замучился смотреть, я его рожу каждый день вижу. Садитесь, я хоть что-то свежее посмотрю. И одна пошла курить, а другая с нами села, это я тоже курил. Ну, и после 10-го вопроса я говорю, а сколько тебе лет? Говорит, мне 18. Тут я и спрашиваю, ну и нафиг ты садишься к мужикам, которым под 50?
Она смотрит мне как на больного. И тоже она промолчала на вопрос, а зачем ты ее звал, чтобы потом спросить, зачем она пожилым дядькам села. Понимаете? Вот это от неуверенности все происходит. То есть, когда ты начинаешь дергаться и думаешь, ой, ей 18, а тебе там 40, это самое, какая-то же прям педофилия получается. И ты тогда вот от неуверенности начинаешь всякую нести глупость. А что девушка, естественно, сказала, ну а какая разница? У меня типа младшик, до вас был какой-то мужик, ему вообще было 50. И говорю, что папа, что ли, в детстве умер? Короче говоря, когда люди не уверены, они реально начинают нести пургу. Вот эти вопросы, типа, что ты здесь со мной делаешь, они, в общем-то, выдают эту неуверенность. И так вот просто нельзя от этого отказаться, там, перестать спрашивать, например. Надо просто принять себя. Вот когда вы себя примете, когда вы в себе будете уверены, вы перестанете спрашивать, зачем я тебе нужен. Правильный ответ сама не знаю. Добрый вечер. Недобрый, видимо. Алло. Прорезался голос. Алло. Здрасте. Да, здравствуйте. Я дозвонилась, да, я просто не ожидала. Здрасте, меня зовут Нина. У меня такая ситуация, не знаю, неуверенность в себе. С раннего детства я практически не жила с моей мамой. Вот, она меня оставляла как бы то с бабушками, то с тетями, то с другими тетями. Вот, и у меня вот такая ситуация, что у меня сложилось ощущение, что это со мной что-то не так. Вот. И поэтому мама как бы не живет со мной, не хочет со мной жить. Вот. И в связи с этим сформировалось это чувство, не знаю, неуверенности или что это такое. Сейчас у меня своя семья, и мужа я каждый раз проверяю на прочность. То есть достаточно ли я хорошая, и сколько ты выдержишь вообще, если там я как-то буду себя вести там не так, да. Вот. И вопрос у меня такой, как избавиться от этого. А вы с мамой разобрались, в чем проблема-то была? Нет, как она объясняется тем, что она занималась своей личной жизнью. Дело в том, что мой родной отец, она с ним развелась, вот, и периодически она к нему возвращалась, да. Ну, а я в эти моменты, когда они мирились или когда она уходила от него, да, я жила с бабушкой. То есть там постоянные конфликты были, постоянные уходы, да. Вот, и я первое время, когда была в браке, проецировала это даже не в своих отношениях. Нина, давайте, во-первых, про маму пару слов, потому что, когда вы спрашиваете, как от этого избавиться, для этого надо сначала все-таки разобраться с мамой. Пока вы не поняли, что это было, и мамино объяснение вас, я так понимаю, не очень греет, вы продолжаете находиться в этом детском состоянии, понимаете меня? Да, ну а как мне у нее спросить? Нет, мама бесполезна, мама сама не знает, что с ней было, я вам расскажу, что с ней было. Мама, к сожалению, очень жесткий у вас невротик, она живет, у ней самооценка совсем ниже плинтуса. Почему? Это точно. Ну, конечно, потому что она, как сказать, у нее самооценка заточена, видимо, была под вашего отца. И для нее самое было болезненное, когда он ее оставлял, потом они мирились, и она вот как бы этими периодами жила, понимаете? То есть, когда они расходились, у нее самооценка падала сразу ниже плинтуса. И ей для того, чтобы обратно собрать себя в кулак, нужно было, чтобы произошло какое-то примирение, понимаете, да? Да. И она полностью психологически была этим поглощена. То есть, ей было не до ребенка. Вот представьте себе, например, у вас есть дети, да? Да, слава богу, да. И вы их любите, и все хорошо. А представьте, у вас, я не знаю, вдруг боль какая-то. Вот зуб так разболел, что вы на стену лезете. Вряд ли вы будете в это время думать про детей, правда? Ну, не до этого будет. Ну, наверное, в какой-то Вот части, примерно да. то же самое испытывает ваша мать, только психологически. У нее не физическая боль, а психологическая боль. Потому что у нее ощущение, как и у вас, тоже брошенной. И когда ее ваш бывший папа, то есть ее муж бывший, а ваш папа поднимает, как ей кажется, она типа оживает на время, что вообще ничего не дает. Я думаю, они так и не живут ведь вместе сейчас, да? Нет, у нее второй брак, да. Ну, уже. понятно. Вот, поэтому мама такая, да, можете на нее обидеться, можете головой об стену биться, это ничего не изменит. Она это делала не нарочно, не типа она хотела свою дочь бросить, да? У ней была, так сказать, сосредоточенность вообще на других проблемах, понимаете? Вот. Но она, собственно, вас все-таки родила каким-то образом и даже какое-то время вами занималась, я так понимаю. Ну, какой-то, да. Поэтому она в каком-то смысле, очень своеобразно, но вас тоже любит.
И она 9 месяцев... В своем понимании, да. В ее, да, только в ее понимании. И тут мне на радио пришел вопрос от слушателя. Михаил, а если вот так на себя ориентироваться, то человек кто-то убьет другого человека, но он же хороший, это же он так считает про себя. Я ему ответил, а мы все ориентируемся только на себя. Вся мораль, придуманная нами для себя. И мы считаем, что мы хорошие. Ваша мама считает себя хорошим человеком и объясняет вам, что она просто вот, ну, не могла без этого. Раз папа там пальцем поманил, она побежала, да? А вас, ну, чтобы куда-то перестроить, она же в это время жизнь свою личную устраивала, как она выражается. Вас бабушки. Что вас роднит, с кем вас роднит история, знаете? С Нормой Джин. Знаете, кто это? Ну, актриса. Конечно, Мерлин Монро ее зовут, Миру. Все. На самом деле ее звали Норма Джин. Так вот, у нее была почти такая же история. Папа куда-то укатил на мотоцикле. Мама была с большим приветом. И она жила все время у разных родственников. И по ее воспоминаниям, самое противное было, когда она 14-й по счету мылась в одной и той же ванне. Ну, где была одна и та же вода. Понимаете, да? Да. Вот. Она была жутко в себе неуверенна, считала себя полной бездарностью. Я даже думаю, она, хотя на нее все молились, и до сих пор она, ну, как знаете, вот компаниям Памперс, да, теперь все называют подгузники памперсами. Так вот, актриса — это Мерлин Монро. Там много было других великих актрис, и красивее намного, чем она. Но она одна, и все. И больше никого. Как эталон, да. Как эталон. Так вот, она считала себя страшненькой, она делала себе кучу пластических операций, засовывала что-то в подбородок или что-то вшивали. Там все очень непросто, по одной только причине. У нее была такая проблема, как у вас, ее бросила мать, и она жила в семье родственников. И она была абсолютно, считалась полной бездарностью. Съемки срывала постоянно. Это даже видно, был такой фильм «7 дней с Мэрилин», если вы увидели, с Мирой Сорвино, где она играет, типа вот Мерлин Монро на съемках. Так вот, это реальная проблема, потому что вы считаете, что с вами что-то не так, и мама от вас отказывалась. Мама от вас не отказывалась. Вы вообще здесь ни при чем, потому что это ее разборки с вашим папой, а не в смысле, куда вас девать, понимаете, да? Да. И если, да, то, что касается вот ситуации с мужем, это тоже достаточно печальная история, потому что вы же провоцируете все время, когда-то провокация ведь может сработать. Я только и провокатор, да. Ну, конечно. Вам надо все-таки принять себя такой, какая вы есть, и полюбить себя со своими тараканами. Вы можете рассказывать, как вы мне сейчас говорите, что да, у меня была такая жизнь, мама так поступила. Можете плакать при этом, но при этом сказать, а я собой довольна. У меня классная жизнь. У меня есть семья, у меня есть дети. Я вообще другой человек. Я никуда не бегаю, я живу со своими детьми. У меня нет такой потребности. Я очень жалею. Мне очень, очень жалко маму, как бы, понимаете, да? То есть мама проявляется не монстр, который бросал вас, а очень слабый и не очень нормальный человек, который не смогла жить нормальной жизнью, а вся в страданиях бегала за мужчинами, один из которых был ваш папа. И это может вызвать только жалость. Если вас саму не отпустят, то к психологу идите тогда, работайте с этим. Михаил, я вот совсем согласна, подписываюсь под каждым словом, но не понимаю вот одного, как мне сейчас не отношения строить, потому что она вспоминает обо мне, там, о внуках, да, только когда я вдруг, хотите общаться, это очень просто. Когда вы с собой разберетесь, то вас отпустят, а не хотите с мамой общаться, можете регулировать общение сами. Общайтесь, когда вам будет комфортно. Добрый вечер. Алло, здравствуйте, Михаил. Здравствуйте. Меня зовут Оксана, я из города Саратова. Благодаря вашим правилам начала получать удовольствие от жизни, но вот только с одним вопросом сейчас не могу справиться. Вопрос с работой. Вот. Дело в том, что я работаю участковым терапевтом, и работа мне совершенно не нравится. Я не знаю, дело в уверенности или нет, но я как бы знаю, чем хочу заниматься, и у меня есть определенный план, да, как это сделать. Но для этого нужно вот 4 месяца отработать на этой работе. И, в общем, получается, что я как бы договариваюсь с собой, ну там потерпи, всего осталось 4 месяца, но работаю вот прям, заставляю себя практически. И вот я не знаю, вот как мне правильнее сделать? Получается, если же меня не устраивает, я сейчас должна уйти, а не терпеть, вроде бы, с одной стороны. А с другой стороны, я же все-таки ради чего-то большего это делаю, правильно? Ни то, ни другое. Нет, первое правильно, второе неправильно. У вас есть 2 сценария.
Первое, если вас это сильно напрягает, вы можете оттуда уйти. Второе, если вы говорите, что у меня есть 4 месяца, через которые я уйду, то вас не должно больше напрягать. Вы договариваетесь не о том, что я терплю, а о том, что я это принимаю, и меня все устраивает ровно на 4 месяца. Чувствуете разницу? А если не получается принимать? Тогда надо валить оттуда. Все-таки, да? Да. То есть вот это, наверное, о том, что вот вы что говорите... с вами будет, если вы уйдете? Вы потеряете деньги или что произойдет? Ну, просто, понимаете, я сейчас ушла от мужа, тоже большой шаг сделала, и я одна с 3 детьми. То есть, как бы я одна их содержу, муж отказывается содержать. И мне, чтобы финансовую независимость какую-то для себя обрести, мне нужно эти 4 месяца отработать, там, завершить все материальные проблемы. Я понимаю. А что, так много заплатят с участкового врача? Я что-то не догоняю. Вы можете на зарплату участкового врача кормить 3 детей, что ли? Ну, я на 2 ставки работаю, поэтому как-то у меня... Еще раз, я объясню очень просто. У меня тоже была такая ситуация. Значит, вы не можете ничего терпеть, это правило номер 2 из 6. Но вы можете сказать, что на 4 месяца меня все устраивает. И радостно бегать на работу по утрам на 4 месяца. А терпеть 4 месяца — это из другой жизни. Это я не одобряю. Поэтому вы можете поступить следующим образом. Или уйти с этой работы, если у вас не получается ее принять на 4 месяца. Но как вы будете есть и кормить детей, я сказать не могу. Как это был такой анекдот про сову. Она говорит, ну я же стратег, я же не тактик. Вот. Или вас все устраивает, и, пожалуйста, 4 месяца вы радостно работаете, но не терпите. Вот то есть, если мне не получается принимать, все-таки это ущербно, правильно? Это есть 2 сценария. Вы или принимаете, или меняете. Так жизнь устроена. У невротиков трагедия в том, что они не принимают и не меняют одновременно, и это заставляет их даже физически заболевать. Потому что у них начинается, я вам как участковому терапевту говорю, уже психосоматика. Понимаете? Поэтому вы или принимаете эту работу на тот срок, на который она вам нужна, как бы, да, или вы с нее уходите. Как говорится, 3-го не дано. Спасибо большое. Пожалуйста. До свидания. Михаил, добрый вечер. Как обрести уверенность в себе, как в женщине? Мужчины не задерживаются в жизни, бросают, изменяют. От этого неуверенность только растет, в итоге становлюсь более доступной. Пыталась анализировать отношения с отцом, но не вижу причин. Он меня всегда обожал, никогда не судил и всегда превозносил. Спрашивает Алина из Москвы. Алина, но я вам скажу, я не фанат ни Фрейда, ни психоанализа, поэтому папа бывает вообще ни при чем. Но о чем вы пишете? Вы пишете о следствии, не пишете о том, что происходит у вас с мужчинами, почему они бросают. Ну, вообще, само слово «бросать» уже выдает вас человека с психологией жертвы. Только жертвы говорят, меня бросили. Уверенные женщины говорят, мы расстались. То есть есть что-то в вашем поведении, в вашей коммуникации с мужчинами, из-за чего так происходит. Начиная от того, какой тип мужчин вам нравится, с кем вы вступаете в отношения, заканчивая вашим поведением в этих отношениях, из-за которых вот так происходит. Вот если вы с этим поработаете, то вы вернете себе уверенность. Почему? Люди все так устроены, что когда у них что-то в жизни получается, у них самооценка начинает расти. То есть практически, может быть, есть какие-то совсем продвинутые граждане, которые могут вообще ничего не делать, и у них самооценка — это такая абстрактная категория, которая у них просто существует. Мы, простые люди Земли, нашу самооценку меряем по результатам нашей деятельности. Например, когда у нас получается, когда мы решаем какие-то задачи, решаем какие-то проблемы, когда мы успешны, вот тогда наша самооценка растет. То есть она в каком-то смысле обязательно требует подкрепления какими-то реальными действиями. Кстати, я вам хочу сказать, что вот я начал эту программу с детства, что самое главное для самооценки, чтобы ваши родители вас поддерживали. Чтобы они говорили, у тебя, дочь, все получится, ты самая красивая, ты, сынок, самый у нас. Слово «самый» это лишнее, просто умный, просто мы в тебя верим. Просто вот за что бы ты ни взялся, мы готовы тебя поддержать, потому что не требуя при этом от него ни результатов, никаких ожиданий не должно быть. Это уже другая, больная история. Здоровая история заканчивается, мы поддерживаем все,
что не противоречит Уголовному кодексу и приносит тебе удовольствие, радость и счастье, чем бы ты ни занимался. Вот тогда ребенок вырастает взрослым человеком с большой, высокой самооценкой. А вам необходимо все-таки эту самооценку поднять, не трогая ваши отношения с мужчинами. Теперь по поводу мужчин. У меня для вас, Алина, есть очень простой совет. Не доводите до греха. Не доводите до того, чтобы писать «меня бросают», «меня изменяют». И что там еще? И не задерживаются. Вот как мужчина просто так, нельзя так с мужчиной познакомиться, а через 15 минут после знакомства он сразу изменил, не задержался и бросил. Так не бывает. Значит, вы с ним как-то общаетесь, он себя каким-то образом ведет, вы на это как-то реагируете, и он понимает, что вы человек бессловесный, будете все это терпеть, и дальше вот все идет так, как вы описываете. Поэтому давайте возьмем простой пример. Вы с мужчиной познакомились, прекрасно провели время, и он пропал. Значит, он вдруг появился, и вы, конечно, как большой гуманист, думаете вы только о хорошем, а не как в том анекдоте, когда дочка сидит с мамой поздно вечером, и дочь говорит: мама, я так переживаю, 2 часа ночи уже, а мужа все нету. А мать говорит: доча, да ты так не убивайся, что ты все о самом-то плохом, о самом страшном думаешь? А вдруг, например, машина переехала? Так вот, вы должны сказать своему мужчине, спросить для приличия, типа: старик, не помирал ли ты за это время, не отвозили ли тебя в реанимацию, может, у тебя был инсульт, я не знаю. Он говорит: нет, просто было много дел. У тебя много дел было, будь здоров, туда пока. Не звони сюда больше, потому что мне это не нравится. И когда вы будете сами соскакивать с любых отношений, которые для вас неприятны, притом говорить будете сразу и соскакивать сразу, я вас уверяю, на 10-м мужчине вас будет уже, Алина, не узнать. Вы будете просто королева, а мужчины будут бегать за вами мелкими стайками и большими косяками. Но для этого надо сразу пресекать все, что негативное, как вам кажется, в ваш адрес происходит. Неуважение, агрессивное поведение. Вот вы с мужчиной сидите, он пялится на других женщин. До свидос. Вы с ним пообщались, он типа позвони, пропадает. Вроде и живой, в больнице не лежал. Тем более в реанимации месяц точно не наблюдался. Пока. И так далее. Вот такое твердое поведение, повторяющееся, оно очень меняет психику и очень формирует положительную сторону самооценку. Развелись, полгода жили раздельно. Сейчас начали примирение. Он эмоционально подал на развод. Не ожидал, что на самом деле уйду. Практически сразу начал звать назад. Я не соглашалась все это время, приняла твердое решение, что это не мое. С рациональной точки зрения, обдумывая ситуацию, я вижу в нем плюсы. Он старается, у нас 2 детей, но пропала уверенность в человеке. Возможно ли это вернуть? Вы знаете, вы, если будете пользоваться моими правилами, то возможно, потому что вы ничего не боитесь. Например, во-первых, ваша логика, она, так сказать, на любителя. Потому что если вы живете с мужчиной, все-таки хочется к нему какие-то чувства испытывать. А писать с рациональной точки зрения, обдумывая ситуацию, я вижу в нем плюсы, но вы же себе не сумку действительно перчаткам покупаете. Какие плюсы? Какие у мужчины могут быть плюсы? Одни только минусы. У него может быть только один плюс, но вам нравится, это все. А если вам не нравится, а вы пытаетесь как-то всю эту историю рационализировать, то это жалкие, ущербные отношения. Но вдруг на самом деле вы просто влюблены, но не хотите об этом написать. Тогда вы говорите: старик, смотри, я решила взять тебя обратно ненадолго. Но первый косяк, а ты снова идешь туда, откуда пришел. Если тебя устраивает, заходи. Если ты слабак, не потянешь. Значит, развелись и правильно сделали. Проблема. У нас сейчас, кстати, срываются, по-моему, звонки. У меня это же не первый раз на телефоне. Они всеми мигают, а потом раз и пропадают. Я еще раз, конечно, сообщу номер. Они сейчас. И нету. Это у телефонной линии низкая самооценка. Добрый вечер. Да, это Мария Армус. Она, между прочим, не в бровь, а в глаз. Просто она краснеет от суда, настолько у нее низкая самооценка, и отказывается хотя бы один телефонный номер. Зафиксировал. Она, кстати, нас услышала. Подняли, Михаил. Подняли, да. Здравствуйте. Алло, добрый вечер. Здрасте. Меня зовут Адам. Я бы хотел все-таки вернуться к проблеме воспитания ребенка. Ситуация такая. Нынче ребенку 4 года. И ребенок желанный, мы очень ждали, готовились к этому. И решили, что все-таки будем воспитывать его в плане допускать, что он хочет, то есть не ограничить его ни в чем. И дошли до того, что
он стал настолько капризным, что с ним стало невыносимо не пойти куда-нибудь, не поиграться, не прочее. То есть это плач до уровня, до тошноты, в буквальном смысле, пока диафрагма не вытолкнет все с желудка. Это падение непроизвольное, якобы в обморок он упал, ничего не слышит, и все это на людях. Ну, такой фрик, в общем. Мне надоело, и в какой-то момент я решил все-таки его перекричать и противодействовать именно такому поведению. И дошло до того, что, я привил ему условный рефлекс, в буквальном смысле, чтобы понять, что такое хорошо, что плохо, и хотя бы, чтобы он реагировал на голос. И нынче у ребенка вот такое поведение, что он не уверен, стоит ли ему делать что-либо, он озирается, смотрит на реакцию окружающих, не только на нас, на родителей, но и на других людей. Если есть какое-то поощрение в виде улыбки, там, я не знаю, какой-то там голос, там его что-то порадует, он сразу что-то делает. В ином случае он играется, но как-то так вяло, нет какой-то инициативы, и в целом он, чувствуется неуверен в себе. Вопрос, не перебдел ли я, и, возможно, это было время, где надо было просто перетерпеть, и вот нынче, когда он уже начал понимать речь буквально, стал общаться, и, может быть, это само бы устаканилось, и не стоило все-таки его ограничивать и именно прививать ему определенную реакцию на голос хотя бы. Давайте с конца начнем, Адам. Во-первых, молодец, что позвонили. Не надо его пытаться перекрикивать, не надо там, знаете, как бывает, вот он там, например, дерется, а вы ему так сжимаете руку, что ему больно было. Типа, я сильнее, я тебя могу сделать только так. Это ничего хорошего не несет. Первое. Второе. Странная причинно-следственная связь. Мы ему все позволяли, поэтому он стал капризным истериком. Вы прям так и думаете, что от того, что ему позволяли, он стал капризничать? Объясните мне. Да. А что ему позволяли из того, что нельзя было позволять, например? Да, мы его просто никак не ограничили. Мы поощряли все подряд. Вот он хочет залезть куда-нибудь, лезь. Хочешь взять, бери. Хочешь сломать, ломай. А что там плохого? Или он ущерб какой-то создавал остальным? Да, этот ущерб был не настолько, ущерб, чтобы не перетерпеть это, а именно поведение на людях и вообще. То есть он не реагировал на запрет. То есть то, что допускается, он делал. А вот чтобы ограничить, сказать хотя бы, не то, чтобы перестать, а именно не паниковать в какой-то ситуации, где ему хочется, оно нельзя. Вам придется проявить терпение, потому что мы сейчас должны уйти на пару минут рекламы. Я обязательно вернусь к ответу после рекламы на ваш вопрос. Я продолжаю отвечать Адаму. Напоминаю, речь шла о том, что ему 4-летнего ребенка он позволял делать все, что он хочет. Ребенок стал истеричный, капризный. И он, когда стал очередной раз кричать, папа решил, наконец, поменять тактику и стал кричать еще громче, типа ребенка перекричать. И вот он спрашивает, что с этим делать. Рассказываю. Во-первых, не совсем причинно-следственная связь правильна. Если ребенку все позволять, он не обязательно должен быть из-за этого капризный. Проблема вот в чем. Ребенку, во-первых, не надо все позволять. Ребенку надо позволять в рамках, разумного, в рамках того, что не наносит ущерб другим людям, самому ребенку. Был такой в Фейсбуке очень миллионы лайков сюжет, как стоит в очереди в магазине мама, ребенок маленький, и перед ней стоит парень. И этот ребенок все время бьет тележкой с продуктами по ногам парня. Прямо так, разгоняется и прямо ему в ноги. Разгоняется и в ноги. А ребенку, я не помню, 5 лет, 7 лет. Мать никак не реагирует, а он все время долбит тележкой по ногам покупателя. Покупатель посмотрел на это, потерпел, заехал руками к нему в тележку, нашел бутылку кефира и вылил ему на голову. Реально такой сюжет. И дальше огромные дискуссии, правильно сделали или нет. Я считаю, что должен был маме ребенка на голову вылить кефир, а не ребенку, но тут вкусы у людей разошлись. Так вот, ребенок должен знать слово «нет», потому что дети должны четко чувствовать границы. Дети, они как животные. Они в каком-то смысле есть животные. Они сами нащупывают, что можно и что нельзя. Так устроен весь животный мир, и человек не исключение. И родители должны быть, конечно, сильными, твердыми, но и доброжелательными существами, которые есть та каменная стена, за которую ничего не пробьешься. Ребенок должен чувствовать. Более того, когда он чувствует силу родителей, не агрессию, подчеркиваю, не надо путать разные вещи, а именно спокойствие и силу. Он успокаивается, чувствует себя очень комфортно. Если вы, как родитель, считаете, что этого делать не надо, то ребенок этого делать не должен. Нет такой абстрактной теории, позволяет ему делать все подряд. Такое еще никто у нас
из педологов не писал, и детских психологов. Есть какие-то вещи, которые ребенку можно позволять делать. Например, что-то он роняет, для него это какой-то... Вот нам кажется, что он все на пол кидает, он не на пол кидает. Я много раз смотрел, что маленькие дети, когда что-то роняют, они глазами этот предмет провожают. Они вообще пытаются осознать, как это все происходит и почему это все приближается к земле с какой-то скоростью. Но какие-то вещи, которые делать по вашему родительскому же пониманию не надо, он делать не должен. Например, там орать при людях и так далее. Он должен быть пресечен, и в каких случаях даже и наказан должен быть. Это нормально. Второе. Ребенку 4 года. Ребенок в 3 года начинает капризничать объективно, потому что он отделяется от родителей. Чтобы совсем не морочить вам на ночь голову, коротко это выглядит так. До 3 лет у ребенка не критическое сознание. Он считает себя частью родителей, родители считают себя частью себя, и вместе как единое целое. В 3 года он отделяется от родителей, он начинает осознавать, что родители это одни люди, а он другой человек. И это не одно и то же. И у него появляется первая критика по отношению к родителям в том смысле, что он их оценивает просто еще как людей, а не только как маму с папой. Как это у него происходит? Он пытается на все говорить «нет». Особые продвинутые дети эмоциональные там бросаются на пол, отказываются одевать шапку, отказываются идти мыться, отказываются есть и так далее. Они говорят «нет», просто у них так происходит, ну, как сказать, процесс самоидентификации. Они себя осознают личностью через конфликт со взрослыми. Так понятно? Эта ситуация, еще раз повторится, в подростковом возрасте. И это получилось еще по возрасту наложения, что как бы мало того, что он капризный, а еще это вот этот 4 года, это как раз самый процесс пошел. Это еще усугубляется тем, что он на все будет капризничать. Что добился папа? Папа добился рефлекса за страх, как у собаки. То есть ребенок не осознает, что этого делать нельзя, он просто боится, что будут санкции, например, будут орать громче, чем он этого может испугаться. Поэтому вы лучше, это, какая бы я сказал, уздечку немножко ослабьте, а орать не надо перекрикивать ребенка, но надо достаточно доброжелательно и твердо говорить слово «нет». И это слово «нет» должно быть подкреплено действиями. То есть папа считает, что по папе это не нравится. Вот именно так. Поэтому мы орать при людях не будем. Если ребенок продолжает орать, папа может сказать: «Сынок, ну жалко. Хотели пойти в гости, но раз ты не можешь себя вести, мы останемся дома». Вот это его как личность, а он тогда будет расти. Друзья мои, наша программа подходит к концу. Я вам желаю всем приобрести в себе уверенность самим или с помощью психологов. И прощаюсь до вторника. Пока.